Благодарю следующих людей за поддержку. Поддержать канал можно по ссылке в описании или отсканировав QR-код на экране. В данном видео расскажу, как установить Visual Studio Code в Ubuntu 22.04. Устанавливать буду при помощи деп-пакета, а также произвести установку можно из центра приложений при помощи Snap. Скачать деп-пакет с официального сайта. Открываю терминал в папке с деп-пакетом. И следующей командой запускаю установку. Ввожу пароль SUDO. И происходит установка. Как можно видеть, Visual Studio Code установился. Также он доступен в центре приложений. Найти его можно в виде VS Code или просто код. Соответственно, он ставится из магазина Snap. Как обновить Visual Studio Code? Для этого открываю терминал и из следующей команды обновляю индекс пакетов. Как можно видеть, репозитории Visual Studio Code были автоматически добавлены при установке деп-пакета. И все, что остается сделать, это запустить обновление, если будет доступна новая версия, при помощи следующей команды. На этом установка Visual Studio Code завершена. До встречи в следующих видео.